Всем доброе, неспокойное утро. Боевые катера рысачат в море. Один, сзади второй. Тут у нас арестованное судно, как обычно. Блин, от них волна идет, писец. Ёханый бабай! Ох, ё-моё! Еще один. Ё-моё, блин! Вот это... Писец! Я мокрый! Ёханый бабай, порыбачил. Да вы ёживались. Ё-моё. Ведро воды мне в лодку, так и случилось. Кстати, овсяные батончики зашибись. Уже почти доел. Каша бананова с фруктами. Вот чем мы подзаправимся. Попозже, может. Так-то. На эхолоте рыбы почти нет, но вы держитесь. Сейчас подъедем, подписчики машут. Глубина пропала, яму замулила конкретно. О, привет. Ну як тут короб? Що-то. А? Що-то никак. Никак. Я вчора одного на Здрасте. На 1,5 кіла одного взяв вчора на силікон. На силикон. А що тут бігало? А то Наташа поймала. Рыбу я поймала, он, видишь? А, Густера. густера. А там теж ловлять іноді. А я думав, вона в ловушку попала, думаю. Или який-то судак забіжав. Как мы ее будем отсюда выбрасывать? Никак. Подсакой надо ловить тепер. Чайник поставила. Чувак что-то тащит. Наверное, что-то забагрил. Да, похоже на то. Вот гребаные бугры. Кто же это? Толстолобик? Не судак. Я в шоке. Надо ловить, однако. Смылся я с карьера. Кажется, дождь собирается. Поэтому нужно сваливать по-быстрому. Еще часик прокрутимся на стеблику. Может, на посошок какую щучку захватим. Грязные щучки будут наказаны, блин. Главное, чтоб нас сейчас не наказало. Тут воды капец мало, наверное. Но еще хватает. Проблем быть не должно с прохождением. По крайней мере здесь. А там посмотрим. Прикольно здесь, наверное, жить. Когда не подтапливает наводнение. Кому показать птичку? Вода +5, они купаются, блин. Холодрыга.
Как-то домики не очень, что слева, что справа гадюшники. Это дальше уже коттеджи вон настроили. Да уж, мелковасто стало. Общага для шпаков. Старая добрая. Вроде бы туда еще можно где-то проехать, но я не в курсе. Всегда сюда ездил. Да и вроде бы все сюда ездят. Наверное, не просто так. Эх, шашлычка бы. Надо бы придумать что-нибудь. Побаловаться, шашлычком поехать. Закупить мяса, курятины. Или петушатины. Ох, ё-моё. Поднимем от греха подальше. А то мало ли винт стуканем и редуктор. Тут все из фольги сделано. Катакомбы, блин. Как коты бегают. Уже, блин, что-то намотали. Прорвемся. Мусора накидано, капец. Так. Нормально, сбросили шлак. Красивый мостик, не так ли? Он был новее, еще лучше. Блин, тут вообще авария. Воды нету. Градация Дэдпул. Как он? Ох, ё-моё. Да выёживался. Сели на мель. Да. Продрали корпус с конца, но это ничего. Блин, только веревок не хватало. Вот так вот прорвемся. Или не прорвемся. Ох, ё-моё. Совсем как-то не очень. Вот уже вроде бы нормально. Непривычно так рулевать. Катастрофа. В причале, наверное, вообще пересохло тогда. А мусора сколько на дне. Ни рыбы, ни раков. Зато хлама немерено. В общем, ветрюганище, волнище. Просто труба с якорей срывает. Это не рыбалка, а какой-то кошмар. Тем более все пустые катаются. Так что и мы покатимся, наверное, домой. Ну его в баню. Руки околели, труба. Морозяка пошел. Еще и дождь сейчас влупит по прогнозу. А вот и наш песочек из карьера далеко забрался. К силикатному валит. Кому набрать песка? А это, наверное, на окуня, что ли? Чего они тут забыли?
но я думаю, что я постоянно врезаюсь. Хитрый маневр, малый, самый малый ход. Да, 800 оборотов. Иначе придется крюк делать километров 4. Но уже некогда. Мы уже заехали. Ох, голодранцы. Спят, рыбки ждут, а рыбки нету. Погода паршивая. Вот такая вот рыбалочка. Ставьте лайки, поддержите выход новых серий репостом. Не забудьте про наши ссылочки в описании. Бомбящие комментарии приветствуются, я знаю, будут. О, назад полез, назад в коробочку. Давай, давай, холодно ведь. Всем пока и до встречи на воде.